«В этой игре участвует двое», — говорила Ульяна, мачеха Наташи, и дрожащими руками завязывала девочке глаза. Так происходило много вечеров, и сейчас Наташе было очень страшно. Она ни разу не сняла повязку, не осмелилась открыть глаза. Игра перестала быть веселой. Так было до этого дня. Раньше такие игры происходили раза 2 в месяц. Наташа была еще слишком маленькая, чтобы считать. Впервые поиграть Ульяна предложила ей, когда девочке было 5. Вечер шел спокойно, как и всегда. Ульяна сама забрала падчерицу из садика, и теперь они вдвоем спокойно ждали отца. Сергей обычно приезжал под ночь, по крайней мере, маленькой дочке так казалось. Для детей обычно все проще. Стемнело, значит, наступила ночь. В этот раз он сильно задержался. Ульяна, мачеха Наташи, суетилась. 5-летние дети эмпатии не отличаются, но даже Наташа тогда почувствовала, что женщина нервничает. Ульяна заламывала руки, много пила воды, постоянно поправляла Наташе волосы. Ужин уже давно остыл, а супруг домой явно не торопился. У них была большая 3-комнатная квартира. Не заслуга Сергея, просто осталась от родителей. Поэтому для дочки была оборудована отдельная комната с 2-ярусной кроватью. Почему 2-ярусной? В перспективе пара планировала еще детей, а переделывать ремонт под 2-ю беременность не очень хотелось. Ульяна уже собиралась укладывать дочь, как ключ в замке провернулся. Обе женщины, молодая и еще совсем маленькая, навострились. Сергей был любящим отцом и хорошим мужем. Возможно, он не так хорошо зарабатывал, как хотелось, не стремился по карьере вверх, но человек он был действительно хорошим, поэтому ждали его всегда с нетерпением. Впереди маячил и хороший семейный вечер без всяких проблем. Но в этот раз что-то пошло не так. Ульяна, как обычно, встречала мужа, но потом Наташа это отчетливо запомнила, прибежала обратно в комнату и захлопнула дверь. На лице женщины на долю секунды появилась паника, но маленький ребенок не успел ее разглядеть. Спустя годы, конечно, Наташа будет говорить, что почувствовала что-то уже тогда. По правде нет, не почувствовала. Если что-то и было, Ульяна так быстро овладела собой, что любой врач-хирург с опытом работы ей бы позавидовал. Глаза женщины вперялись в девочку. «Ната!» Она произнесла это как можно веселее, с искренней улыбкой на губах. «У меня для тебя есть новая игра. Хочешь?» «Игра!» — обрадованно закричала 5-летка. «Играть! Играть! А папа с нами играть? Играть?» «Конечно, не волнуйся. Сейчас папа отдохнет и к нам присоединится». Откуда-то в руках у Ульяны появился шейный платок, длинный и широкий. Девочка при виде него захлопала в ладоши. «Мы будем играть в жмурки?» — радостно спросила Наташа. Ульяна поджала губы и ответила: «Почти. Сейчас я закрою тебе глаза, поверчу тебя несколько раз по кругу и отведу в таинственную комнату. Только ни при каких обстоятельствах не снимай маску». «Хорошо». «А почему? Мне потом за это что-то будет?» — простодушно спросила девочка. «Будет, конечно, будет. Ты главное правило не нарушай, а то я как узнаю и как укушу тебя за нос». Наташа залилась громким смехом, и странная игра началась. Ульяна вертела ее, вертела, а потом вдруг рывком потащила за собой и строго наказала Наташе вести себя потише, а то иначе ее найдет страшный и ужасный медведь. Ну, медведь, в общем-то, не страшный, не ужасный, но шуметь все равно не стоит, он может обидеться. Хлопнула дверь, и Наташа осталась одна в незнакомой комнате. Тут было очень тихо и хорошо. Где-то в глубине дружелюбно гудел обогреватель. Дверь хлопнула снова, и на руки Наташи села большая знакомая игрушка. Это был свин Борис, которого ей подарил отец. «Не шуми», — напомнила мачеха и исчезла. Вот таким поразительным послушным ребенком была Наташа. Ей сказали не шуметь, она и не шумела. Сказали не снимать повязку, этому она тоже не противилась, хотя сидеть пришлось дольше, чем девочка рассчитывала. Всякий раз, когда она уже собиралась заплакать, появлялась Ульяна, обнимала ее и все приговаривала.
«Маску не снимай, малыш, не снимай, я уже устала!» — начинала хныкать девочка. «Мне жарко, где папа, что такое?» «Все хорошо, просто не снимай маску, пожалуйста, скоро игра закончится». Обычно в конце Ульяна приносила Наташе какой-то подарок. Сначала это были сладости, потом куклы, как раз те, кого она хотела. И детский разум все довольно быстро забывал. А потом такая игра повторялась снова. Обычно это всегда было внезапно. Например, Ульяна могла готовить ужин, болтать о чем-то с падчерицей, а потом вдруг хлопала дверь. Женщина привычно шла в коридор, чтобы встретить мужа, а потом возвращалась очень быстро и просила Наташу снова сыграть с ней в эту странную игру. Девочка пару раз отнекивалась. «Зачем? Мне она не нравится, я ее не понимаю». Ульяна видела, что девочка начинает конючить, но не сдавалась. «Зайчик, она нравится мне. Сможешь сыграть ради меня?» Наташа кривила мордашку, но соглашалась, и начиналась игра. И каждый раз все шло по привычному сценарию. Ульяна отводила падчерицу в какую-то комнату, а потом исчезала на долгое время. Наташа, для которой время тянулось невероятно медленно, сидела и ждала, как маленький преданный щенок. Звучит фантастически, и взрослая уже сейчас Наташа до сих пор не понимает, почему так безоговорочно верила Ульяне, покорно шла с завязанными глазами и сидела все это время, даже не рискнув стянуть с глаз маску. Но факт есть факт. Она настолько доверяла мачехе, что играла в эту странную, совершенно глупую игру раз за разом. Но в последний раз этого не происходило уже очень долго. Более того, это не происходило уже много лет. Наташа уже была 11, серьезный возраст, а такие странные игры она уже почти забыла. В конце концов, она уже была не ребенком, шутка ли, почти подросток, поэтому теперь она не могла не начать задавать вопросы. Снова стукнула входная дверь. Ульяна встала, как вставала всегда, и пошла проверять. Не прошло минуты, как женщина вернулась обратно. Она была более испуганной, чем обычно. «Наташа», мачеха нашла глазами девочку, «помнишь, пару лет назад мы играли с тобой в игру?» И прежде чем Наташа успела ответить, Ульяна принялась копаться в вещах. Хрупкая фигура женщины буквально утонула в шкафу, а потом Ульяна вынырнула наружу с шейным платком в руках. «Наташа». Наташа попятилась назад. «Нет, не вздумай. Ты чего, солнышко? Мы ж просто поиграем. Отойди от меня». Наташа опасливо отползла назад по дивану, на котором сидела. «Мы же уже не раз так играли. Чего ты пугаешься?» Взгляд Ульяны хаотично метался с падчерицы на двери обратно. С каждым «нет» от Наташи в ее лице росла паника. «Ну же, пожалуйста, я так и люблю эту игру. Не подходи ко мне, ты сумасшедшая. Кто там пришел? Папа? Папа?» И Наташа, сама не понимая, что творит, кинулась к двери, но Ульяна ее остановила. Это был какой-то детский иррациональный страх. Наверное, в тот момент Наташе казалось, что Ульяна представляет угрозу, а что-то, что было связано с этими странными играми, девочка благополучно забыла. Но одно она знала точно — она не хотела играть в эту игру. «Не сейчас, хватит с нее, это...» «Да замолчи ты ради всего святого», — зашептала Ульяна и зажала рот девочки рукой. Женщина оказалась на удивление сильной, настолько, что Наташа отбивалась от нее, но не смогла выбраться. «Пожалуйста, я тебя умоляю, только молчи, ничего не говори, я не хочу этого делать. Просто молчи, солнышко мое, молчи». От страха Наташа парализовала, она плакала сквозь прижатую к лицу ладонь, но даже не пыталась дергаться, просто повисла в руках мачехи, как безвольная кукла, а Ульяна просто потащила куда-то девочку. Наташа чувствовала себя той самой царевной из сказки, которую похитила Баба-Яга. Чтобы вы немного представляли, как все это выглядит, большая просторная трешка, но с проходной комнатой, поэтому в основную комнату можно попасть как из коридора, так и из соседней комнаты. Не самая удачная, по мнению многих, планировка, но уж какая есть. И сейчас именно в соседнюю комнату Ульяной потащила девочку.
Это была как раз детская комната, которая предназначалась сперва для 2 детей. Ульяна с тяжелым вздохом опустила девочку на пол и села рядом. «Пожалуйста, только не плачь. Я бы все тебе объяснила, но... Господи, почему все так сложно? Сиди здесь, пожалуйста. Сиди и не выходи, пока я за тобой не приду. Только не выходи. Но папа...» Тихо пискнула Наташа. А Ульяна округлила глаза от страха. «Сиди здесь. Я тебя умоляю, малыш. Я же никогда не сделала тебе больно за столько лет. Просто будь здесь, я за тобой вернусь. Ты дома, тут твои игрушки. Просто не выходи отсюда». И прежде чем Наташа успела хотя бы кивнуть, Ульяна подорвалась и выскочила из комнаты. Дверь Нет, она закрылась. Тихонько, притихонько. И это было странно, потому что Ульяна суетилась, бежала, но дверь закрыла едва слышно. Вокруг повисла тишина. Наташа смотрела перед собой, и слезы текли по ее щекам. Старые воспоминания, которые мозг почему-то решил закрыть, никак не лезли в голову. Зато теперь ее окружило знакомое ощущение тишины. Это была та самая тишина, в которой она провела столько часов, якобы играя с Ульяной. Наташа всегда знала, что Уля ей не родная мать. Никто от нее этого не скрывал. Когда ушла родная мама, Наташе было как раз 5, и Ульяна пришла на ее место довольно быстро. Она была хорошей, никогда не обижала Наташу и не требовала, чтобы та называла ее мамой. От одноклассниц она знала, что так бывает, но нет, Уля уважала ее границы, ее мнение, ее желания. Тем страннее казались эти непонятные игры. Чем старше Наташа становилась, тем больше возникало вопросов. Но прежде чем она успевала их задать, в общем, в какой-то момент эти игры прекратились, и девочка, видимо, решила забыть все, что с ними связано. Ведь в детстве каждого человека полным-полно странных вещей. И Наташа успешно с этим справлялась, пока не наступил сегодняшний день. И теперь она была уже не 5-леткой, которая доверчиво завязывает себе глаза. Нет, она взрослая девочка, и поэтому ей жутко страшно. Представьте себя на ее месте. Ваша мачеха, которую вы любите, доверяете ей, подходит к вам и предлагает сыграть в какую-то непонятную игру. Вам завязывают глаза, уводят вас куда-то, а потом вы сидите несколько часов в темноте и тишине, боитесь вздохнуть, дернуться лишний раз, издать звук, и никогда непонятно, в какой момент все кончается. С другой стороны, шепотом предположила на то: «Она ведь мне ничего не сделала, и никто не идет, говорить вслух не было надобности. Но так ты, по крайней мере, чувствуешь себя не так страшно. А без этого даже знакомая комната кажется чужой, свет тоже нельзя было включать почему-то». У Наташи проскочила шальная мысль, не лечь ли спать, тогда она проснется и ничего этого не будет. Но девочка тряхнула головой. Нет, это явно не выход из ситуации. Хватит прятаться, хватит бояться, это не детская игра. Она-то уже достаточно взрослая, чтобы в этом разобраться. Вот только с чего бы начать? Она вспомнила, как еще пару лет назад читала детские книги с яркими обложками. На них всегда были дети с фонариками и записными книжками. Популярная в то время детективная серия для младших школьников. Ими Наташа буквально зачитывалась, поэтому сейчас она села и начала думать, что бы в ее ситуации сделали герои ее любимых книг. Так, для начала нужно разобраться, что мы имеем. Слух сказала девочка, так сказать, определить состав преступления. Состав преступления определялся с трудом, но это ее не смутило. В конце концов, в одной из книг в качестве дела были странные хулиганские звонки, чем тогда это не дело. Тут вообще похищение ребенка. А похищение считается похищением, если я все еще дома, прикидывала Ната, но пока одно с другим не складывалось. Но зачем похищать меня и прятаться в собственном доме? Это бессмысленно. Это правда выглядело бессмысленно, но, по крайней мере, успокаивало. И теперь происходящее правда напоминало игру. Вот только ее Наташа сама для себя придумала. А то, что делала Ульяна, на игру не походило.
Итак, мы установили, что игра Ули на самом деле не игра. А что это? Если она всерьез похитила меня, то зачем ей прятать меня в моем же доме? И зачем потом отпускать, а потом повторять это заново? Пришлось привлечь помощников. Из игрушек Наташа выбрала самых верных. Большую даже по ее нынешним меркам свинью Бориса, кота Маугли и пса Барбоскина. Рассадив следственный комитет перед собой, в темноте было жутко неудобно. Наташа снова села на пол и принялась рассуждать вслух. Если в этом нет смысла, если она меня отпускает, значит, она похищает меня временно. Наташа всегда была сообразительной девочкой. Тогда одно из двух. Либо ей просто нравится меня похищать, либо ей нужно, чтобы я на какое-то время исчезла с глаз. Вот это уже явно было похуже на теорию. Обе версии могли быть жизнеспособны, но Наташа, как профессионал, прочитавший почти 40, всего 35 книжек детских детективов, понимала, что лучше склоняться к той версии, которая выглядит более правдоподобно. Здесь явно выигрывала вторая, и девочка сообщала это своему комитету. В темноте было плохо видно, но, кажется, сотрудники ее мнения полностью разделяли, поэтому она продолжила. Для чего она может хотеть, чтобы меня не было рядом? Я же ей не мешаю, тем более мы видимся только вечером. Она весь остальной день работает. Так чего она на работе от меня не отдохнула? Девочка скосила глаза туда, где сидел мистер Свинья. Ты прав, Борис. Звучит очень глупо. Она бы просто тогда пришла домой позже. И все. Значит, это неправильная версия. У кого еще есть какие предложения? Молчание прервал кот, он еще был стажером, но вполне справлялся с простыми заданиями. Наташа одобрительно кивнула. «Верно мыслишь, сержант, нужно восстановить цепочку событий, так как я не помню, что было в другие вечера, когда мы так играли. Надо понять, что было сегодня». Во-первых, Ульяна вернулась домой. Это было примерно в 5:30. И еще началась та программа, которую смотрит бабушка, как ее, неважно. Она была усталая, но она часто усталая, потому что много работает. Во-вторых, она проверила домашнее задание, потому что на прошлой неделе было собрание, и она узнала, как я сплоховала с математикой, теперь проверяет. Мы сидели на кухне. В-третьих, должен был прийти папа, но папа так и не пришел. Что ты говоришь, Маугли? Думаешь, она решила воспользоваться тем, что папа не пришел? Страшная догадка поразила девочку. Настолько страшная для ее маленького и еще во многом хрупкого мира, что по лицу снова потекли слезы. Она села, подхватив руками колени, и начала мотать головой из стороны в сторону. «Нет, нет, нет!» Такого не могло случиться. Ульяна просто не могла этого сделать. Так уже когда-то сделала мама, и это воспоминание Наташа бы с удовольствием забыла. Да вот только оно не забылось. Это был вечер, когда из садика ее встречал папа. Обычно это делала мама, но сегодня почему-то отец. И сильно раньше. Время Наташа еще не умела различать, но видела, что другие дети пока не уходят. Да и вообще, только недавний тихий час закончился, поэтому она удивленно посмотрела на отца. «Пап?» — протянула пятилетка и вопросительно склонила голову. «Пойдем, малыш, пора собираться домой», — ответил мужчина, вынимая из шкафа курточку. На улице была зима. «А ты так рано, а мамы нет», — констатировал ребенок, пока отец осторожно одевал ее и бережно закутывал. «Не переживай, мама нас дома ждет, сейчас мы к ней пойдем вместе». Сергей усадил дочку на санки, и они медленно поползли через сугробы. Было так непривычно, что из садика ее забирает папа. Обычно это была работа мамы, они еще шли и считали вместе разные штуки. «Смотри, вон там красная машина». «Да, малыш, красная машина». Но Сергей, казалось, был совсем не настроен на разговор. Он отвечал скудно, играть с малышкой не хотел, поэтому в какой-то момент Наташа просто насупилась и отвернулась. Но отец не заметил и этого, и тогда девочка немного испугалась. Папа был не таким, как она привыкла. Но обдумать это, Господи, мы ведь говорим о 5-летнем ребенке. Она просто испугалась. Но к тому времени они с отцом уже дошли до дома. Сергей спустил дочку с санок, оставил их на 1-м этаже, взял Наташу на руки и пошел по лестнице. Идти было далеко, и это странно. Зачем подниматься на 8-й этаж пешком?
Папа никогда так не делал, но сегодня почему-то не использовал лифт. Впоследствии она поймет. Лифт слишком громкий, слышно, когда она приезжает на нужный этаж, хотя это бы ничего не изменило. Вот так с ребенком на руках, не разуваясь, Сергей вошел в квартиру, прошел через кухню и открыл дверь. Наташа не поняла, что случилось. Мама почему-то была в кровати с другим дядей, а папа просто стоял так и смотрел. Потом мама кинулась одеваться и кричать. В какой-то момент пыталась забрать дочь из рук мужа, но он не позволил ей этого сделать. И тогда Наташа заплакала. Непонятно от чего, просто заплакала. Ей сделалось горькой, больно от предательства, но эмоций маленькая девочка еще не понимала. Зато поняла, когда стала старше. Это произошло случайно. В какой-то момент вся эта ситуация вернулась ей в кошмаре. Все было так явственно и так плотно, что Наташа, как ни старалась, не могла выбраться из жестокого сновидения. В тот раз ее разбудила Ульяна. Когда Наташа открыла глаза, Ульяна стояла, склонившись над падчерицей. Она обычно спала с отцом, но, видимо, пришла проверить девочку. Это было необходимо, потому что комната была отделена звукоизоляцией специально, чтобы будущий младенец не мешал отцу спать. Папа все-таки работает. И поэтому Ульяна временами проверяла падчерицу по ночам. «Да хватит к ней бегать», — фыркал Сергей, но женщина отнекивалась, мол, мне так будет спокойнее. И в этот раз она пришла очень вовремя. Наташа распахнула глаза и с рыданиями прижалась к махровому халату Ульяны. «Уля, я...» «Это просто кошмар, солнышко. Такие иногда приходят. Я тоже временами вижу кошмары. Но этот, он был такой реальный». Ульяна устало зевнула, но при этом продолжила гладить Наташу по голове. «Понимаю, малыш. Хочешь, я сегодня посплю с тобой, и тогда никакие кошмары не вернутся. Обещаешь?» «Обещаю». И Ульяна легла рядом на детскую кровать, поджала ноги и крепко-крепко обняла девочку. Так в ее объятиях Наташа тогда и уснула, но таинственные обрывки того дня вдруг встали на свои места. Она была уже достаточно взрослой, чтобы понять, мама не просто ушла, они развелись, потому что мама изменила папе с другим человеком. И теперь, неужели теперь так поступила Ульяна? Эта страшная догадка буквально горло девочки сдавила. Ульяна все это время ходила встречать отца. Но что, если приходил не отец? Если приходил другой человек, с которым она тоже, как и мама? Я должна все выяснить. Если Ульяна, если она тоже, я все скажу папе. Девочка поднялась на ноги, решительным жестом утерла слезы. Она безумно любила Ульяну. Эта женщина и правда заменила ей мать, которая после всех этих событий просто исчезла из жизни дочери. А Уля, она здесь, рядом, теплая, заботливая, хрупкая, как настоящая принцесса из сказки. Как ее можно принять за бабу-ягу? И детское сердце отказывалось верить, что Ульяна тоже могла пойти на такой шаг. Оставался только один выход — выйти и все узнать самостоятельно. Все игрушки, конечно же, поддержали Нату. Они всегда ее поддерживали. Это был ее маленький клуб по интересам. Они вместе читали детективы, значит, вместе им все это и разгребать. Наташа встала перед дверью, набрала в грудь побольше воздуха и нажала на ручку. Она была очень тяжелой, но Наташа уже могла открывать ее самостоятельно. И как только дверь отворилась, в комнату ворвались ужасные крики. Девочка аж подпрыгнула. В ее доме так никогда не кричали. Ну, папа иногда мог повысить голос, но это были совсем не такие крики. Крики с другой части квартиры были больше похожи на рев какого-то страшного огромного чудовища. «Не трусь, Ната, ты должна во всем разобраться». И Наташа шагнула дальше. Вторая дверь из комнаты как раз вела в коридор, поэтому обходной путь был длиннее, но гораздо безопаснее, чем через кухню. Оттуда как раз и слышны были эти ужасные звуки.
Наташа шла очень медленно, шаг за шагом, и каждый раз вздрагивала, как впервые. Иногда к реву неведомого зверя примешивался звук битой посуды. Она как будто разбивалась целыми пачками. Казалось, что с петель слетают настенные шкафы. Но Наташа все еще шагала дальше. В какой-то момент показалось, что на ее дом просто налетел какой-то ураган. Может быть, так бывает не только в сказках? В темноте коридора ее не было видно, поэтому она осторожно застыла за стенкой. Вот теперь ей все было прекрасно слышно, только она бы предпочла никогда этого не слышать. «Ты тупая дура!» — ревел мужской, нечеловеческий голос. И вслед за ним летели тарелки. Это Сергей, такой, каким дочь его никогда не видела, швырял посуду в жену. Наташа смогла только краем глаза разглядеть сгорбленную на коленях фигурку Ульяны. Побоялась, что ее тоже заметят. Кажется, она даже не плакала или плакала, но очень беззвучно. Но отец продолжал в это время неистовствовать. «Ненавижу вас всех! Мне еще вас содержать! Нахлебницы! Тащи ее сюда!» — орал Сергей. Позже Наташа поймет, что вдрызг пьяный отец, видимо, впадал в какие-то приступы. За ними он не видел ничего другого. «Здесь никого нет, мы одни, Сережа», — как попугай повторял Ульяна. «Где эта мелкая тварь?» Все так же громко орал Сергей, который больше не был отцом Наташи, по крайней мере, она в нем отца не узнавала. «Ты пьян», — терпеливо повторял Ульяна. «Мы живем вдвоем, здесь никого нет, кроме нас двоих. Если ты про кошку, то мы ее давно отдали». Снова грохнула тарелка, на этот раз как будто у самого уха Наташи. Девочка затряслась и постаралась аккуратно, очень аккуратно отползти в сторону. Если папа говорил о ней, значит, лучше как можно скорее вернуться в комнату. У нее никогда так быстро не билось сердце, крики летели ей в спину, и стоило очень много усилий не обернуться на них, не вздрогнуть, не вскрикнуть. Но теперь Наташа окончательно все поняла. Эта странная игра была нужна для того, чтобы защитить Наташу от отца, который впал в такой страшный приступ. Слава богу, до комнаты девочка добралась, и свет решила совершенно точно не включать. Раз Ульяна сказала, значит, так безопаснее, и решила не говорить больше вслух, даже не двигаться на всякий случай. Столько времени, сколько потребуется, хоть несколько часов, хоть до самого утра. Наташа все это время молчала и ни о чем не думала. Казалось, в голове просто образовалась пустота, но она мгновенно рассеялась, когда раздался звук открывающейся двери. Сердце пропустило несколько ударов и упало в пятки. Девочка рефлекторно попыталась отползти, но это была всего лишь Ульяна. Бедная, усталая Ульяна, которая еле как держалась на ногах, но все так же неизменно улыбалась. «Ты как, солнышко? Прости, что сегодня...» «Я все видела!» — закричала Наташа и с разбегу побежала к Ульяне, а затем уткнулась в грудь мачехи. «Я все видела, какой он!» «Господи!» — только и сказала Ульяна, после чего притянула падчерицу к себе. И сквозь знакомый махровый халат Наташа почувствовала, что ее мачеха, ее любимая Уля, тоже очень сильно дрожит, так же, как и она сама. «Пойдем на кухню». Спустя какое-то время пробормотала женщина. «Я сделаю чай, нужно успокоиться». «А папа?» — опасливо спросила Наташа, невольно шагнув обратно в комнату, но осторожное прикосновение мачехи ее остановило, поймав за руку. Он уже успокоился и лег спать. Его отпустило, больше сегодня этого не будет. «Идем». И Наташа покорно пошла, и сама не понимала, как еще несколько минут, часов назад могла сомневаться в этой женщине. Она ведь видела, с какой невероятной любовью Уля относилась к ней. Не каждая мачеха так добра к чужому ребенку, а Уля буквально все эти годы заменяла ей мать. И не просто заменяла, была лучшей матерью, чем родная мама девочки. Наташа стала так стыдна, что она заплакала. Но Ульяна расценила это по-своему. «Прости меня, Ната, прости, пожалуйста. Я так старалась, чтобы ты не увидела всего этого». Руки Ульяны дрогнули, и девочка только сейчас заметила, что на кухне нет осколков.
Неужели эта добрая, невероятно сильная женщина делала так каждый раз? Ты каждый раз убирала кухню после такого?» Ульяна потупила взгляд. «Я даже об этом не знала. Если бы я делала все лучше, ты бы не знала и дальше». Вздохнула женщина и опустилась на стул рядом с дочкой. «Я должна была понять, что надо придумать что-то получше этой дурацкой игры. Уля, игра не дурацкая, а ты... Ты героиня, вот». Совсем тихо пробормотала Наташа и притулилась к плечу женщины. «Скажи, он не бил тебя?» «Не бил», — успокоила ее Ульяна, хотя Наташа понимала, могла и соврать, чтобы снова обезопасить ее от отца. «Я просто не хотела, чтобы ты увидела, что твой отец может быть таким страшным. Я понимаю, что это не он, не совсем он, то есть...» Ульяна грустно улыбнулась и совсем притянула девочку к себе. Так они и сидели на кухне. Женщина начала неловко покачивать сидящую рядом Нату, а та в какой-то момент как будто начала задремывать. Все события этого дня потихоньку таяли от усталости и пережитых эмоций, но Ульяна не спала. Она думала, что с этим нужно что-то делать, не ради себя, так ради ребенка. Эта история закончилась хорошо. Женщина набралась смелости, даже обратилась к матери Сергея за поддержкой, чтобы поговорить с мужем. Это казалось чем-то наследственным, его отец страдал такими же припадками. Мудрая Марта Ивановна посоветовала поговорить честно и предложить помощь психолога. Это заняло немало времени, но в конце концов психолог помог, и приступы остались в далеком прошлом. Но Наташа до сих пор вспоминает ту самую игру, в которой участвуют двое. Подписывайтесь на наш канал, ставьте «Мне нравится», а впереди еще много новых историй.